рябохвостый. Голубочка моя, голубь жорен. Очень нравится жорная голуба, хоть серые, хоть мурые. Все белоглазые. За исключением там вот эти ржавые, желтоглазые, то даже там есть и белоглазые. Вот, голубочка тоже пропугал, приходила, нашел у Жоры голубя. Ветра нету. Вообще нету ветра. Голубочка летчица. Я на ней крест поставил, она пришла. И такой же рябохвостый голубь. И нормально. Садитесь.